Всем доброго дня. Мне безумно волнительно выступать на этой сцене. Такая большая аудитория. Конечно, первый раз я на такой сцене. Очень-очень волнительно. Но мне очень приятно поздравить не только из зала, но и со сцены самарский филиал с 20-летним юбилеем. Я желаю процветания и долголетия, конечно же, филиала. Давайте познакомимся. Меня зовут Ольга Крабко. Мне 40 лет. Я живу в городе Самара. Я мама 3 детей и по совместительству теперь предприниматель с компанией Oriflame. Наверное, согласитесь со мной, что онлайн-пространство сейчас есть в жизни каждого человека. И, собственно говоря, наверное, поэтому это являлось одной из причин появления в моей жизни компании Oriflame. Благодаря последнему декрету я добавила себе решимости и начала принимать предложения удаленной работы, начала их рассматривать. Хотя до этого не верила в такую работу, и на предложения, которые мне поступали в соцсетях, я, конечно же, отказывалась, но просто не реагировала на них. Я откликнулась на письмо в скайпе моего спонсора Елены Пичугиной. Мы с ней вечером провели скайп-собеседование, и я отказалась. Я все послушала, но решила, что это на данный момент пока непосильная для меня работа. После 6 месяцев сомнений и раздумий я все-таки пришла осознанно уже в команду. Но это вот такой вот мой путь. До Oriflame я бухгалтер с 20-летним стажем работы. Вот, собственно, здесь вы видите слева, это мое рабочее пространство до декрета. Графики с 9 до 18, с получасовым обедом здесь же в рабочем месте и ненормированные часы работы во время сдачи отчетности. Ну, наверное, многие люди узнали эту картинку, наверное, многим это знакомо. Вот остальные все фотографии, это часть моей жизни сейчас, это лишь маленькая часть той жизни, которая есть у меня сейчас. И да, это у меня такой бизнес, это такая у меня сейчас работа. В моей жизни нормой стали фотосессии, тренинги, банкеты, акции розыгрыша с компанией, встречи с диетологами, стилистами, визажистами, знакомство просто с успешными людьми. И это был мой выбор, да, и выбор есть у каждого человека. Я могла ждать 3 года выхода на прежнюю работу, но я могла искать какие-то новые возможности и улучшить качество своей жизни здесь и сейчас. Я выбрала второе и думаю, что я не прогадала, потому что выбор есть у каждого человека. И одним из ярких событий этого года стала для меня моя Хорватия. Я снова возвращаюсь к своей прежней работе, да, потому что я очень часто провожу эти параллели сейчас, где я была неотъемлемой частью по организации миллионов товарооборотов, и, в принципе, никто меня дополнительно не поощрял. А здесь компания говорит, буквально через полгода моего прихода, что Оля, организует товарооборот 200 000 рублей, и мы тебе подарим поездку в Хорватию абсолютно бесплатно. Я думала, как это? Как такое возможно? Ну, конечно же, я пошла проверять. И я это сделала. Что я чувствовала тогда? Гордость за то, что я смогла. Я чувствовала благодарность к спонсору, к команде за поддержку. Я чувствовала драйв тех людей, которые находились рядом со мной. И все то, что там происходило, это было настолько драйвово. Мы даже спали по несколько часов, но даже это драйвило. Это были непередаваемые ощущения через край. И для чего я вот это вот все говорю? Да? Потому что скоро нас ждет новая менеджерская конференция от компании. Переключите следующий слайд. Нас ждет новая поездка, менеджерская конференция в Турции. Это будет крутой 5-звездочный отель в Анталии на Средиземном море. И я хочу, чтобы каждый из вас испытал вот эти вот эмоции, эти ощущения, побывал в этой сказке. Это не то путешествие, которое вы путешествуете со своей семьей. Это совсем другое мероприятие. На этом мероприятии вы должны быть обязательно. И только тогда вы оцените масштабы компании Oriflame, уровень компании Oriflame, заботу компании Oriflame. Все это увидите там. Скажите, пожалуйста, есть в зале те, кто сейчас успешно квалифицируется на поездку в Турцию?
Ага, ну немало таких, да, людей. И я прекрасно понимаю, что для многих вот этот вот несколько последних дней 15-го каталога являются решающими. Я очень-очень хочу пожелать вам, всем менеджерам, и хочу лично пожелать своим девчонкам, квалифицирующимся в Турцию, Даше Халецкой, Маше Маколкиной, всем-всем-всем. Ребята, удачи, не теряйте веру в результат, идите до конца. Я уверена, что у вас все получится. Я благодарю за возможность рассказать небольшую историю свою на этой сцене. И еще раз, филиал Самарский, поздравляю с 20-летием. И уверена,